Відома письменниця, публіцист, журналістка пані Юлія. Доброго дня. Добрый день. Я скажу, Юлия, вы как коллега по цеху, вы мне позволите сказать, что это интервью должно было быть записано гораздо раньше, но я прекрасно понимаю ваши чувства и ваши переживания. Все это было связано, конечно же, с преждевременным уходом, трагическим уходом из жизни Алексея Навального. И сейчас мы как раз поговорим, а правда ли все эти разговоры о том, что была какая-то операция по обмену, и Навальный должен был обрести свободу. Если это так, то почему этого не случилось? Кто и зачем сорвал операцию по обмену? Да, операция по обмену была, она продолжалась 2 года. Довольно многие люди об этом знали, что она как-то происходит. Насколько я понимаю, просто тут надо снять шляпу. Главным инициатором был Христо Грозев, который все эти 2 года не только работал над этой операцией, но, собственно, и находил материал для обмена. Потому что, во-первых, Христо Грозев первый понял ценность Красикова для обмена. А во-вторых, в сущности, если вы посмотрите, то вот те 2 года, когда он искал различных путинских шпионов за границей, часть из них арестовывалась, фактически это был материал для обмена. А проблема заключалась в том, что ни Грозев, ни ФБК, они не руководят Америкой, не руководят Германией. Когда они приходили к европейским чиновникам, то дело или уходило в задний ящик, или какие-то чиновники думали: о, хорошая идея, ну давайте я ее себе присвою. И это тянулось очень долго, пока это, в конце концов, тем не менее, не начало приобретать совершенно реальные черты. И в дело уже были замешаны очень как бы серьезные посредники. Немцы дали принципиальное согласие, при этом все равно присоединились к этому американцы. То есть там еще, насколько я понимаю, должен был быть обмен на... Еще должны были добавить в обмен на Гершковича. И я не знаю насчет Уиллана, но Гершковича точно. Соответственно, вообще, с моей точки зрения, Путин Гершковича взял ровно для того, чтобы в этом обмене, тогда уже были разговоры, заместить Навального. Посредником был Роман Абрамович, который всегда вообще очень много посредничает, как мы знаем, в обменах пленных. Посредниками были арабы. Насколько я понимаю, в Дубае должны были и Красикова привезти, и Навального. И можно много гипотез выдвигать, почему именно Путин решил иначе. Но вот я должна, конечно, упомянуть гипотезу Майкла Наки, который считал, что с самого начала Путин не собирался обменивать Навального. Ему было просто очень важно вытащить Красикова, и он хотел добиться принципиального согласия. И затем, соответственно, в надежде Навального убрать, с тем, чтобы думать, что все равно рано или поздно к этому обмену немцы вернутся, тем более под давлением американцев. Честно говоря, возможно, это как один из вариантов, и, возможно, это как один из побудительных мотивов. Но мне кажется, что, к сожалению, видимо, один из главных других побудительных мотивов был просто тот, что Путин решил, что ему сейчас способствует удача на поле боя. Вот он взял Авдеевку, вот он продолжает двигаться дальше, вот ему не нужно перемирие, потому что... И вот он покажет всем, что у него нет больше красных линий. Я боюсь, что вот связь Навального и Авдеевки более прямая, и Путин оппортунист, и он решил, что ему сейчас это не нужно. Да, вот эта версия Майка Наки, я, пожалуй, с ней соглашусь, но просто тут якобы есть мнение о том, что Путин вообще не верил в то, что Вадима Красикова, который, кстати, работал под именем Вадим Соколов, да, по-моему, там у него такой был никнейм, вообще ему отдадут, его обменяют. И он не верил в то, что согласятся на обмен именно Красикова, потому что Красиков — это как раз такой придворный киллер Кремля, который действовал очень и очень неосторожно. И я вот вижу там статистику его убийств. В 2027 году Красиков и 2 его сообщника, действовавшие сотрудники, начиная с 2007 июля. 2007, да.
2007 год. Значит, с двумя подельниками они расстреливают предпринимателя и городского депутата Костомушку Юрия Козлова. В 2014 сообщники были задержаны. Также Красиков был основным подозреваемым по делу об убийстве предпринимателя Альберта Назарова из Нальчика, которого застрелили в Москве в ночь на 19 января 2013. В 2019 по документам на имя Вадима Соколова Красиков въехал во Францию, откуда через Польшу перебрался в Берлин. 23 августа 2019 года Красиков подъехал сзади на велосипеде к Зелимхану Ханагашвили, участвовавшему во Второй Чеченской войне в качестве полевого командира и проживающему после этого в Германии, и произвел 3 выстрела из пистолета, в результате которых Хангашвили был убит на месте. И после этого Красиков выбросил в воды реки Шпрее пистолет. Ну, в общем, это политическое убийство, за которое, собственно говоря, он и отбывал наказание в Германии. И поэтому наши коллеги высказывают предположение, что Путин просто уверовал, что если Красикова готовы обменять, то зачем же менять его на Навального? Но, с другой стороны, почему было ему не избавиться от Навального таким образом? Нужно было обязательно... понятно, что, как говорит журналист Яковенко, зачем нам, значит, что еще может сделать Путин, чтобы этого было достаточно? С одной стороны, зачем марать руки в кровь и избавляться от Навального, если можно было бы его выдать и таким образом избавиться от него? Но Навальный за границей был бы страшная сила, и понятно, что Путин очень этого боялся. Вернее, Путин это очень бы не хотел. Вот мы все сейчас думаем о том, вот я еще раз повторяю, что я не думаю, что там была одна заранее какая-то определенная стратегия, потому что нам всем свойственно иметь сразу несколько стратегий, а в последний момент выбирать, условно говоря, куда мы поедем, по грибы или на рыбалку. И я по этому поводу вспоминаю другое освобождение Михаила Ходорковского, и с ужасом думаю, что тогда тоже могли быть варианты. Вот тогда Путин его освободил, и мог бы поступить как-нибудь по-другому. Хотя понятно, что там была Олимпиада, должно было быть улучшение отношений с Западом и так далее, и так далее. Соответственно, я думаю, что Путин именно приберегал Навального до ситуации, если понадобится подписывать какое-то перемирие, какое-то мирное соглашение в качестве дополнительного аргумента. И, это мое представление, может быть, оно не совсем верное, но что значит Путин не верил, что немцы обменяют Красикова? Но немцы принципиально согласились на обмен Красикова, хотя у них действительно, насколько я знаю, то есть насколько там другие какие-то люди, потому что, как я уже сказала, там, видимо, одна из проблем, которая приговорила этот обмен, как раз заключалась в том, что такое количество образовалось посредников, такое количество интересантов, такое количество людей, которые говорили, давайте попробуем на этого, каждый хотел навариться, а кто-то, наоборот, задвигал задний ящик, то Путин понял, что там могут быть и другие фигуранты обмена. И вот как раз я слышала, что очень много раз немцы говорили, что нет, мы не будем менять Красикова. Они формально говорили, что как же мы будем менять приговоренного убийцу, а неформально они говорили, смотрите, тогда это будет означать, что все больше граждан Запада будет попадать в заложники, с одной стороны, а с другой стороны, все больше ликвидаторов будет ездить по Европе, и это никогда нельзя будет остановить, потому что, собственно, одна из причин, по которым надо вытащить Красикова, это показать людям, что их не бросают в беде, что их вытащат даже из немецкой тюрьмы. И понятно, что это приведет к абсолютно неконтролируемой цепной реакции. Вот, видимо, была главная идея немцев, и возможно, что когда они принципиально согласились, Путин решил, что теперь он обменяет на кого-то другого. А согласны ли вы с оценкой, которую дал Александр Невзоров, журналист Александр Невзоров, о прощальной панихиде? Он сказал, что российская оппозиция провалила тест на зрелость, потому что из всех политиков только Евгений Ройзман пришел на прощание с Навальным, и это было возмутительно, это было отвратительно. Простые смертные не испугались, дескать, а политики, которые могли бы противостоять
возглавить движение, протестное движение, значит, все растворились, и никто не занял активной позиции. Больше того, даже те, кто находились за рубежом, по-моему, только рок-исполнителем Макс Покровский записал манифест практически, да, с угрожающим слоганом для Путина, а остальные просто такие растворились, даже интеллектуальная элита. Каково это? Чувствовать вот этот страх, я не знаю, или чем движимы были эти люди, почему почему не случилось протеста, массового протеста после несправедливой кончины, просто издевательской смерти Навального? А не совсем понимаю, кто должен был приехать? Ходорковский, чтобы его тоже убили? Ну, Ваше какое вы предложение? думаете, что любое пересечение границы российской оппозиции угрожает просто... То есть вы верите в существование расстрельных списков, и таким образом можно понять, кто следующий? Нет, одну секундочку, у меня просто конкретный вопрос. То есть, с вашей точки зрения, Ходорковский, Каспаров и так далее должны были, там, Гудков... Юлия Навальная, да, мне кажется, ну а по-другому этот режим будет вечен. Но вы знаете, Юля, мне как-то сложно отвечать на запросы. Как бы это вам сказать? Есть два подхода к тому, чтобы оценивать человеческие поступки. Одни из них заключаются в том, что мы восхищаемся героями. Например, Алексеем Навальным, который делал совершенно героические вещи, который протестовал, который боролся с Путиным в то время, когда еще многие с ним дружили, в то время как, например, там президент Зеленский выступал на путинском телевидении, изображал Саакашвили, жующего свой галстук. Вот и выжил, расследовал собственное убийство, героически вернулся в Россию, погиб. А есть другой способ оценивать человеческие поступки. Это предъявлять людям некие совершенно невероятные требования, и потом очень удивляться, так сказать, всерьез. А чего же это Ходорковский не ехал на похороны Навального? Скажите, пожалуйста, Юля, у меня встречный вопрос. Если бы вы занимали такое же положение, как Михаил Ходорковский, или просто были были за границей, находились в розыске, находились в листе террористов, экстремистов, вы бы приехали? Я отвечу на этот вопрос словами политика упомянутого вами Михаила Саакашвили. Он как-то в одном из интервью, которое мы с ним записывали, он сказал: иногда для политика смерть важнее жизни. Вот то, чего не понял, кстати, Виктор Янукович, но то, что осознал Владимир Зеленский, не убежав, не оставив свой народ и свою страну. Можно сколько угодно смеяться над какими-то там вещами, которые не представляют угрозы и опасности, но наступает для каждого из нас момент истины. И тогда мы принимаем для себя решение. То есть, о чем писал Невзоров? Что это был момент истины для каждого оппозиционера, который мог стать новым лидером нации или остаться всегда оппозиционером в изгнании, в эмиграции, тосковать по родине, испытывать тяжкое чувство ностальгии, которое убивает, но ничего не попытаться сделать. Нужно было хотя бы попытаться. Конечно, страшно, конечно, но поэтому одни становятся политиками и лидерами, выходят в историю, а другие растворяются, как тлен. Это и есть испытание для политиков. Вот о чем речь. Но вот я еще раз повторяю, что в ситуации, когда Навальный вернулся и когда погиб, наверное, следует рассуждать о том, что Навальный был великий и Навальный был потрясающий. Еще раз повторяю, мне кажется абсолютной демагогией требовать с маской уверенности собственного превосходства, требовать от людей пойти на заведомую смерть или на заведомое... Вот то, что мы видим только что случилось с Навальным. И когда человек это говорит, то он, видимо, абсолютно или уверен в том, что у него есть такое моральное превосходство, то есть он вот в таких же ситуациях непременно бы вернулся, непременно бы сверг Путина голыми руками, непременно бы совершил подвиг. Или это человек просто очень низкий и мелкий человек, который таким способом пытается возвыситься над тем же самым Навальным. Для всех этих, Юля, для всех этих, да. Ситуации, прежде всего,
мы обсуждаем прежде всего Навального, не мы обсуждаем, кто пришел и кто не пришел. Вот российская пропаганда действительно сейчас очень предъявляет Юлии Навальной, чего это она не приехала. Но давайте мы не будем помогать российской пропаганде, и давайте мы не будем делать радости Путину, чтобы еще Юлия Навальная села. Означает ли это, что внутри... В чем дело? Вот этот тейк вы процитировали Александра Глебовича Невзорова, который, как я понимаю, тоже не приехал, хотя, он же тоже против Путина, мог бы приехать. Странно, почему? Я ему этого совершенно не предъявляю, но он, видимо, должен сам себе предъявить. Так вот, я хотела бы обратить ваше внимание, что таких странных требований к Юлии Навальной, к российской оппозиции не предъявил ни один американский, ни один европейский политик. Вот президент Байден принял Юлию Навальную, и он мне сказал: а чуть ты не поехала на похороны своего мужа? Так что, может быть, в этом случае следует последовать примеру американской... Юль, это не оценка их поступков, это констатация факта. Это может означать, мы все понимаем, что страх сковывает человека. Во всяком случае, как бы сосед, как там звучало Господи, прости, был не умнее Галилея, но у него была семья. У Евтушенко это известная строчка, да? Мы не даем им оценки. Просто, по всей видимости, внутри российского общества может созреть другая оппозиция. Я не говорю о том, что вот они должны были... Может быть, им уже не суждено снести этот кремлевский режим, но навсегда они войдут в историю, и Ходорковский, и Юлия Навальная, как жертвы кремлевского путинского режима. Тогда есть ли, скажем, тот же Евгений Ройзман, который не побоялся, пришел и выступил даже на панихиде, означает ли это, что возможно какие-то иные внутриполитические процессы в России, которые смогут каким-то образом ускорить исход путинской клики из Кремля? Давайте не гадать, что может быть, что не может, потому что как раз убийство Навального – это показ, кстати, вслед за убийством Пригожина, это демонстрация полной консолидации власти Путина. Довольно сложно сказать, что происходит сейчас в российской элите. Не забудем, что очень важно всегда, что происходит на фронте, а ситуация на фронте сейчас Путина благоприятствует. В воюющей стране это всегда так. По крайней мере, на самом деле одна из самых важных вещей, которая произошла во время этих похорон, что мы увидели и что друг друга в глаза посмотрели себе гигантское количество людей, которые против этой войны, которые против Путина. И их много, хотя путинская пропаганда все время повторяла, что их мало. Это, собственно, одна из главных вещей, которые говорит пропаганда. Она всегда стремится уничтожить какое-то разномыслие в обществе, утверждая, что такого разномыслия нет. Вот я думаю, что, конечно, сначала те очереди, которые были за Надеждина, потом та очередь, которая стояла к Навальному, это, конечно, был шок в Кремле, и сейчас Путин будет думать, что он из этого будет думать. Но еще раз повторяю, Юлия, вот просто возвращаясь к вашему вопросу, я все время очень часто, когда я слышу такие вопросы, вспоминаю знаменитый анекдот про мальчика без протекции, который поступает в исторический факультет, и там сначала поступает мальчик с протекцией, и ему говорят, когда была Великая Отечественная война. Он говорит, 41-45 год. Ему спрашивают, а сколько погибло? Говорит, 20 миллионов человек. Ему говорят, спасибо, зачислен. Потом приходит мальчик без протекции. Его спрашивают, когда была Великая Отечественная? Он говорит, 41-45. Ему говорят, а сколько погибло? Он говорит, 20 миллионов. Перечислите всех поименно. В ситуации, когда Алексей Навальный совершил подвиг, естественно, и, собственно, на Западе все говорят о его подвиге. Спрашивать в этой ситуации,
почему Юлия Навальная не приехала на похороны — это тейк российской пропаганды. На мой взгляд, он как бы не очень честный. А как вы оцениваете политические шансы Юлии Навальной, которая сказала, что будет продолжать дело своего мужа? Вот возможно ли вообще представим себе, что Россию, такую страну может возглавить женщина, победить женщина на президентских выборах? Но посмотрим, это зависит от того, как будет развиваться ситуация в России. Откровенно говоря, я не очень верю в такой ситуации в революцию, но я думаю, что существует значительное отложенное недовольство элит. Посмотрим, как оно будет реализовываться. С моей точки зрения, в настоящий момент наиболее вероятно, что оно будет реализовываться, конечно, после физического ухода Путина. Но посмотрим, все бывает. В принципе, поскольку Россия сейчас, конечно, власть Путина достаточно стабильна. Никаких иллюзий, на мой взгляд, себе строить не надо. Но одновременно она, кстати, стабильна именно благодаря чудовищным репрессиям, а, уровень которых, скажем так, значительно превысил уже уровень того, что наблюдалось во время Брежнева. И во время Брежнева, как мы знаем, никаких там существенных демонстраций, никаких существенных митингов не происходило. И, например, когда во время Брежнева убили в лагере Василия Стуса, тоже никто в Киеве не выходил. Потому что такова природа тоталитарных режимов, такова природа авторитарных режимов. А, и, но одновременно сам уровень репрессий свидетельствует о том, что Путин предпочел бы обойтись без репрессий. Одной всенародной любовью, значит, одной всенародной любви не хватает. Ну, теперь поговорим про то, как расстановку сил могут изменить выборы как в России, так и в Соединенных Штатах. Возможно, отставка Виктории Нуланд, которая может покинуть свой пост в ближайшие недели. Вот такое пришло сообщение. Ну и, конечно же, мы поговорим о том, что... я придержу эту новость, потому что у меня есть сообщение о новых попытках, значит, Кремля обвинить Министерство обороны Российской Федерации в некоторых событиях. Но давайте сначала о том, как все-таки могут результаты выборов в Америке и в России изменить ситуацию. Пожалуйста, Юля. Это вопрос? Да, пожалуйста. Слушайте, во-первых, эти выборы еще не сейчас, и до выборов, еще раз повторяю, видимо, все-таки главное, что будет менять ситуацию, это ситуация на фронте, потому что сейчас все, замерев, ждут, насколько Украине удастся удержать линию фронта, если она будет копать укрепления, которые она сейчас копает, за Очеретином, то есть линия Очеретина-Пруды. То есть это уже очень нехорошая ситуация, когда оказалось, что после Авдеевки не выкопана линия укрепления, ее надо копать только сейчас. Это не совсем понятно. Каким образом, почему линию укрепления не выкопали заранее, хотя, собственно, на этом настаивал командующий Залужный. И, собственно, кто помешал, потому что вот очень часто мы сейчас только что обсуждали, что там российская оппозиция виновата, что она не свергла Путина, а там американцы виноваты, что они не дали много оружия. Но вот линию укрепления это вроде как не Пушкин должен был копать. Это политическое решение, которое должно было приниматься политическими властями, потому что военные на нем настаивали, но их не послушали. А я, кстати, вижу, вот тут военный корреспондент Андрей Цыплиенко, как раз пока мы с вами говорили, он размещает сообщение о том, що он пишет: «Мій друг військовий ЗСУ Влад Волошин демонструє протитанкові рви на одному з найгарячіших напрямків і стверджує, що з укріпленнями на лініях оборони ситуація налагоджується. Тут проблем немає». А от стосовно того, як будуть розгортатися події навколо атак на Кримський міст, як ви вважаєте? От спрашивает, значит, он своих читателей, и я адресую этот вопрос вам. Вот этот обмен перепалками касательно, значит, угрозы России ударить по немецким мостам после известной, значит, грустно известного разговора немецких офицеров. Как вы полагаете, действительно ли Россия готова нанести удар по странам НАТО? Во-первых, это разговор ни о чем. То есть надо понимать, что такие разговоры ведутся в той же самой Германии последние 2 года.
Просто, видимо, я не знаю, зачем его обнародовала российская сторона. Может быть, там в кои-то веки удалось записать, а может быть, это вот специально, как бы, это такой, понимаете, на самом деле это, опять же, мы вот все время начинаем обсуждать разные пиар-трюки. В данном случае это, конечно, пиар-трюк, в основном на внутреннюю российскую аудиторию, связанный с тем, что вот смотрите, мы там воюем против стран НАТО, мы воюем не только против Украины. Вот они что-то там обсуждают. На самом деле, если прочесть, что они обсуждают, во-первых, видно, что они толкут воду в ступе, как они, вот это вот то же самое они обсуждали последние 2 года, а во-вторых, ну там, типа, если мы это будем делать, то нам понадобится 8 месяцев для того, чтобы. Ну, теоретически можно натянуть сову на глобус и сказать, что вот они действительно это начали обсуждать, как я уже сказала, после того, как после того, как пала Авдеевка, и получилось, что да, там понятно, что гигантские российские потери — это война attrition, война на истощение, но тем не менее, значит, Работина Украина не взяла, Авдеевку Россия взяла и движется дальше. И, как я уже сказала, есть гигантское проблема с линией укрепления, которую никак нельзя объяснить. Вот это уже нельзя Не, но объяснить уже, ничем, Юля, уже кроме мы как... решили, что эта линия укрепления, вопрос тут решен. И потом не Нет, взяла Авдеевку. Юля, Юля, нет, Юль, она не Юля, взяла Авдеевку, она разрушила. Авдеевка разрушена. Это выжженная земля. Это тактика не победы, а реально уничтожения. Вот какую тактику избрала Россия. Ну, в силу того, что взять они не могут. Юля, склонить на свою сторону украинских граждан они не могут. Понимаете, они думали, что они придут, их будут встречать. Даже устрашающие действия на границах приведут к тому, что и все равно сломается народ украинский и скажет: да ладно, давайте уже заходите, русские, будете нашими, значит, здесь хозяевами. Так не будет. Поэтому взяла та тактика на уничтожение. Уничтожена Авдеевка, нет больше Авдеевки. Взят кусок земли. Что с ним будет делать Путин? Это мы поживем, увидим, как долго он останется у власти. Но тут ведь вопрос. Вот почему я начала с Навального? Потому что Макс Покровский, а я все-таки думаю, что вот творческая интеллигенция, у них есть такой дар предвидения. Вот они как никто предвещают и предчувствуют какие-то перемены. Он предположил, что мертвый Навальный для Путина может быть опаснее живого. Означает ли это, что люди все-таки, а мы знаем, и раз уж мы видели это очереди людей, которые ставили свои подписи в поддержку Надеждина, означает ли это, что выборы президента России будут поставлены под сомнение, не будут признаны мировым сообществом, и это заставит россиян выйти на улицы в знак протеста? Вы допускаете такое развитие событий, такой сценарий? Нет, не допускаю. Юлия, территория, на которой располагалась Авдеевка, находится в чьих руках? Это была и есть украинская земля. Это были города, украинские города, уничтоженные Путиным и его армией. Юля, извините, ради бога, мы говорим сейчас о войне. В чьих руках, какие подразделения находятся сейчас на территории Авдеевки? Еще раз, нет Авдеевки больше, Юля. То есть Путин ничем не владеет. Он уничтожил город. Ну как ты можешь владеть ничем? Ну вот ты уничтожил город, и что? У тебя нет ничего. Ну да, просто давайте людям объясним. Даже говорят, взяли Авдеевку, люди оттуда уехали, домов там нет жизни, этот шмат земли не пригоден к жизни. Вот и все. Не взяли Авдеевку, разрушили. Это да. Разрушили Мариуполь. Ну, пару картонных домов поставили. Ну, давайте просто на чистоту. Поэтому говорить, что что-то взяла Россия, нет. Кусок земли, ну хорошо, да. Ну, мы же видели и Херсон, попытки атаки на Херсон были, но отбили. Тут дело во времени. Просто вопрос в том, как долго Путин удержит. И является ли смена Путина гарантией того, что война будет прекращена. Или любой другой президент России будет продолжать такую политику по отношению к Украине. Мы вот вчера общались с главой Института демографии Эллой Либановой. Наверняка вы знаете достаточно известного науковицу, да, скажу украинское. То есть человек-ученый, к мнению которой прислушивались очень многие президенты, премьер-министры, и, кстати, не только в Украине.
И вот она говорит о том, что это неизбежно, вот то, что сейчас происходит. Это режим, который приведет только к тому, что если сменится, значит, Путин, то это может гарантировать, что режим будет иной. Но она говорит, что никто из так называемых даже либералов, вот мы вспомнили, кстати, вчера Анатолия Собчака, ведь он тоже не готов был отпустить Украину. Никто из политических лидеров, ну их, кстати, не так уж было и много после падения Советского Союза, раз-два, да и обчелся, как мы знаем. Никто не был готов отпустить Украину. Вот есть ли в вашем окружении, а вы знакомы с огромным количеством российского истеблишмента, человек, может быть, это тот же Ройзман, готовый признать суверенитет и независимость Украины, а не считать ее каким-то имперским придатком? Юля, возвратимся все-таки на минутку к Авдеевке. На территории, которую когда-то занимала Авдеевка, какие войска сейчас находятся? Российские или украинские? На территории Авдеевки, Юля, на территории Авдеевки находятся военные преступники, разрушившие жилые дома на суверенном государстве, в суверенном государстве Украины. Военные преступники, которые предстанут перед судом. Пособники кремлевского режима. Вот и все. Ну, чтобы закрыть вопрос с Авдеевкой. Теперь вопрос. Кто из политических... Юля, еще раз. Да. Просто понимаете, дело в том, что вы сейчас меня просите обсуждать, да, какие-то чрезвычайно умозрительные построения. Да, там, нет, если я правильно вас понимаю, вы хотите сказать, что Путин уничтожил Авдеевку, а дальше он уничтожит Харьков, Сумы, Одессу. Правильно я понимаю вашу? Нет. А что вы хотите сказать? Вы неправильно понимаете. Я хочу сказать, что ситуация политическая зависит прежде всего от ситуации на фронте. Что ситуация на фронте заключается в том, что Путин, да, потратил 16 тысяч человек. Он потратил 500 единиц бронетехники. Да, у него был сорван блицкриг, потому что он надеялся, что он Авдеевку возьмет с налета. И генерал Залужный показал ему, что это было, мягко говоря, ошибочно. Но что потом генерал Залужный собирался оставить Авдеевку в тот момент, когда ее оборона окажется невыгодна. Авдеевку передержали, и несмотря на то, что гигантское блицкриг был сорван и очень много было потрачено российских войск, конечный этап обороны Авдеевки характеризовался уже после смены генерала Залужного, скажем так, утратой командования контроля над войсками и беспорядочным отступлением, которое привело к потере людей без вести и которое привело к большому количеству пленных, причем российские войска совершали военные преступления. Мы видели несколько расстрелов этих пленных. После этого российские войска не очень быстро, но продолжили наступление. То есть, видимо, какие-то резервы у Путина есть, хотя эти резервы, судя по всему, не бесконечны. И оказалось, что те укрепления, которые генерал Залужный требовал построить, попросту не построены. И что те тендеры, которые провели в декабре, эти тендеры кончились тем, что в ситуации, когда речь идет о жизни и смерти Украины, очевидно, все должно было быть подчинено интересам армии, а не гражданским тендерам, а не лирическим отступлениям о том, что военные преступники, которые рано или поздно понесут какую-то ответственность, для того, чтобы, кто-то понес ответственность, нужна победа в войне. Вы сказали, что вопрос с укреплениями по линии Очеретино-Прудов решен. Я не слыхала. Я знаю, что я там вот вам сейчас сообщила, это только что появилась новость. Там даже есть фотография, свидетельствующая о том, что работы завершаются. Да. Кто мешал построить эти укрепления 2 месяца назад, как просил Залужный? Почему Залужного выгнали? Еще раз, Залужного, послушайте, Юля, к Залужному не было вопросов как к главнокомандующему, как к военному человеку. Залужный в какой-то момент стал политиком, и поэтому ему это перестало быть интересно. Вот и все. Это началась совсем другая история. И вы это прекрасно знаете, поэтому мне странно, что вы пытаетесь... Поэтому мне странно, что вы задаете этот вопрос. Вы знаете на него ответ. И поэтому, когда президент Зеленский принимает решение... Больше того, вы не могли не заметить, что стратегия
стратегия изменена. Больше того, наши союзники, и в частности Йенс Столтенберг, говорит, что стратегия перенесения войны на территорию России теперь приветствуется. Если вы получаете F-16, вы можете использовать эту военную технику за границей, за пределами Украины. Вот к чему это привело. А стратегия анонсирования Залужным контрнаступления, конечно, она была несколько провальная. Но победителей не судят. Залужный герой Украины, он сделал ровно столько, сколько он мог. Теперь его работу подхватил, его, значит, миссию подхватил Сирский. Это вообще не проблема, она не обсуждается. Давайте будем искать... Мы сегодня, как, значит, Нет, наши союзники, у которых пауза в предоставлении нам техники. Юля, нужно искать не то, как помочь Украине, а формулу того, как изменить режим в России, как остановить агрессора, потому что Путин ведь демонстрирует свою способность идти, как вы говорите, дальше, и на Украине только не остановится. Поэтому я вижу заявление Эммануэля Макрона, который говорит о том, что нужно перестать быть трусами, буквально. Что это означает? Означает ли это, что условный второй фронт союзники готовы открыть? Вот это заявление Макрона я бы хотела, чтобы вы также проанонсировали, прокомментировали. Президент Франции Макрон призвал союзников не быть трусами в вопросе поддержки Украины. Макрон заявляет, что союзникам Украины пора активизировать свои действия, подчеркнув, что сейчас не время проявлять трусость, о чем пишет Рейтерс. Означает ли это, что действительно наши союзники, защищая теперь уже существование Европейского Союза как института, перейдут к более активным действиям? Это означает, что Макрон победит, как всегда. Я бы не была столь пессимистичной, потому что у Макрон, Юля, в отличие от олдскульных, стареющих, кремлевских, этих путинских друзей, как уходящая натура, да, вот эти чиновники, как олицетворение партийной номенклатуры, все-таки уходящая натура. Мне кажется, у Макрона есть все шансы для того, чтобы получить премию мира и все-таки навести порядок в Европе. Европейский континент сейчас в серьезной опасности. Сумеет ли Путин поработить Европу и уничтожить Европейский Союз? Или все-таки мы не увидим этой Третьей мировой ядерной войны и всего прочего? Потому что мы все смеялись над фразой Путина о том, что они, значит, дескать, попадут в рай, а все остальные сдохнут. Но буквально слова Путина нужно понимать так, как он говорит. Он говорит ровно то, как он действует. Юля, ответ на ваш вопрос зависел от того, будут или нет построены укрепления под Авдеевкой. И возникает вопрос, вот сейчас все эти Макроны, Шольцы, вне зависимости от того, что они громко свистят, они смотрят и думают, так, а что мешало президенту Зеленскому прислушаться к мнению генерала Залужного и выкопать заранее укрепление под Авдеевкой, хотя вы говорите, что это решено, я вас уверяю, что, во-первых, то, что там копается, это третья линия обороны, которая была построена на «отвяжись» еще при Порошенко. А вот все эти заплывшие землей окопы сейчас откопываются снова. Мы видим, насколько важно строительство там. Мы видели это в случае российских укреплений под Работино, насколько сдерживает линия обороны. И если эти люди сейчас не поставляют Украине снаряды, а они не поставляют снаряды, хотя есть там надежда, что они будут. Если на фронте не хватает дронов, хотя президент Зеленский обещал 1 миллион дронов, то чего мы обсуждаем, что там сказал в очередной раз Макрон, когда это нерелевантно абсолютно, это обсуждение новостей в будущем времени, в то время как единственная релевантная вещь, еще раз повторяю, тот же Макрон будет говорить, тот же Шольц будет говорить, ну что мы будем давать ракеты, а кто не выкопал укрепления? Поляки, которые что-то там, значит, российская оппозиция.
При том, что, еще раз повторяю, военные говорили, это была главная причина ссор между Зеленским и Залужным на ставках. Залужный говорил, что надо сдавать стратегическую оборону, и фактически был с ней в июне, но он сам своими руками не может построить укрепление, у него бетономешалок нету. А президент Зеленский много раз говорил, что типа если вставать в стратегическую оборону, то союзники не дадут ракет и так далее, то есть союзники не дадут оружие и так далее, и так далее. И только хардкор, только границы 91 года, что в сложившихся условиях. И вот опять сейчас он заявляет о контрнаступлении. Нет, Но он не это всё заявляет, новости он не будут исключает, да, он не исключает, что это возможно. Я вот хочу обратить ваше внимание на данные разведки Британии, которая проанализировала заявление главы российского оборонного концерна «Ростех» Сергея Чемизова об отказе развернуть на войне против Украины сверхсовременный танк РФ Т-14 «Армата», якобы из-за высокой стоимости. То есть это когда мы говорим про то, как про войну на истощение. На сегодня почти наверняка можно утверждать, что Т-14 не будет в Украине. Это очень вероятно из-за потенциального репутационного ущерба от потери престижной машины в бою, а также из-за потребностей в производстве большого количества танков, которые можно удовлетворить только за счет других вариантов. Минобороны Великобритании напомнили, что танк «Армата» представили еще 9 мая 2015 года в Москве, когда он заглох во время репетиции. А в 2021 он не появился в армии Российской Федерации, как это анонсировали. А что пошло не так? Слушайте, я не знаю, что пошло не так с «Арматой». Насколько я понимаю, если там и есть некоторые вещи, то они вполне... То есть если и построили несколько танков, в чем мы не можем быть уверенными, ну, значит, вот там, они дорогие. Видимо, жизни солдат дешевле. Но надо сказать, тем не менее, что мы смотрим, что вообще в этой войне танки играют не очень большую роль, просто потому что это, видимо, вот, кстати, то же самое, что происходит с российским флотом. Если у вас есть большая дорогая мишень, с одной стороны, танк, а тем более корабль. И если у вас есть дешевые дроны, то дешевые дроны имеют абсолютное стратегическое преимущество. И вот как Путину, видимо, о Черноморском флоте, ну, плюс-минус, понятно, что там, тем не менее, те корабли, которые подбиваются, Да, они там, допустим, ходят без охраны, еще что-то. Сергей Котов ушел именно Да. при помощи дрона, да. Да, то как бы тем не менее понятен, что расклад, и, кстати говоря, что расклад в пользу дрона, а не в пользу эсминца, хотя, еще раз повторяю, там, если все это идет в правильном... Но, во-первых, после того, как потоплен крейсер «Москва», этому всего очень тяжело ходить в правильном строю, просто потому что не хватает соответствующих мощностей для контроля пространства даже вокруг группы кораблей. То же самое с танками, потому что мы видим, что 2 дрона стоимостью 400 евро, FPV-дрона, выносят любой танк. Мы не можем быть уверены, что они вынесут «Армату», но поскольку они выносят и все российские танки, и те же самые украинские «Абрамсы», то в принципе, вот на самом деле вот сейчас, насколько я знаю, мы впервые за эту войну вообще наблюдали, как ни странно, встречные танковые бои, потому что российские войска двигались колоннами, им навстречу выходили именно украинские танки, а не украинские дроны. Что, кстати, показывает, что, видимо, украинских дронов мало. То есть это на самом деле не очень хорошая тенденция. Но понимаете, дело в том, что вот до войны я очень сильно издевалась над всеми этими буревестниками, как это там, вот с «Арматами», так, которых все... Буревестника нет, как нет, авангард там нет, авангард есть как раз. Но дело в том, что вот все это чудо-оружие, которое обещает Путин, и которое очень часто просто не поступает в войска, не должно это заслонять нас от того факта, что зато есть очень простое и, как выяснилось, действенное оружие. Есть, например, ФАБы, которые российская армия применяет во все увеличивающемся количестве, даже несмотря на то, что вынесли украинские войска А-50, что просто является колоссальным ударом, казалось бы, для российских ВВС, но ФАБы продолжают лететь, и причем в гигантском количестве. Они очень дешевые, они очень технически, это удачное решение, как к старой бомбе приделали хвостик и крылышки, и она полетела на 50 километров минимум от фронта.
А есть беспилотники, гигантское количество беспилотников, которые, казалось бы, должна была быть преимущество у Украины, потому что она первая их начала делать. И сейчас российские беспилотники, в том числе и FPV, по количеству намного превосходят. И тут тоже вопросы, соответственно, к политическому руководству, потому что это то, что руководство должно обеспечивать производство беспилотников. То есть, если честно, я последнее время перестала, это легкая вещь издеваться над Арматой, это совершенно справедливая вещь, да, потому что, ребят, вы еще до этой войны рассказывали, что есть непобедимый танк Армат. Его как не было, так и нет. Но это не отменяет того факта, что российская армия нашла множество очень старых и мощных способов ведения войны, и издеваясь над Арматой, не надо забывать о ФАБах, не надо забывать о минных полях, не надо забывать о дронах. И на самом деле мы видим, что одна из самых главных вещей, которые имеет российская армия, это те самые мясные атаки, которые в конечном образе оканчиваются результативными. Хорошо, значит, да. Значит, воюем, Юля, значит, воюем. Если Россия не хочет отступать и уйти с чужой территории, значит, воюем. Война, нам-то отступать некуда, победа будет за нами, поскольку мы на своей территории. Но в любом случае я рада возможности услышать вашу точку зрения и рада нашій аудиторії за довір'я і внимание к нашому каналу. Ви можете ставити свої запитання, для нас це важливо, не менше, ніж для наших гостей. І приємного вечора всім, хто залишається з нами надалі. На все добре.